Как сделать декоративный камин своими руками в домашних условиях. Первое, что я сделала, подобрала размер и нарисовала схему. Также на ютубе я пересмотрела много роликов, как люди делают камин и какие материалы используют. Мой выбор пал на пенопласт, и предупреждаю сразу, если у вас есть дети или животные, этот материал вам не подойдет, он сыпется. Итак, склеиваем пенопласт до нужного нам размера и вырезаем все детали. Тут самое главное резать пенопласт острым ножом, и тогда он будет меньше сыпаться и ломаться. Собираем все детали и смотрим, что у нас примерно получается. После с помощью ПВА клея и салфеток я склеила внутренние швы для надежности. Но, конечно, можно так не заморачиваться. Далее я склеиваю боковые части и верх камина и закрепляю все шпажками. Для создания объема внутреннюю часть камина обклеиваем черной тканью. Вот такой эффект у нас получился. Нам осталось приклеить нижнюю часть и с помощью ПВА и салфеток закрепить все швы. Я хочу, чтобы камин прослужил как можно дольше, поэтому делаю это очень тщательно. Пока камин сохнет, я вырезаю около 150 кирпичиков. Для этого я взяла пенопласт шириной около 2 сантиметров. Чтобы кирпичики были максимально натуральные, разрезаю его не очень ровно и даже ломаю. Перед тем, как приклеить кирпичики, я расположила их в нужном мне порядке. Кирпичи я приклеила только на боковые и переднюю часть камина. Вот такая красота у меня получается. Остается только подождать, когда все высохнет. И вот мы на финишной прямой, нам остается только все покрасить белой краской. У меня хорошая краска, я красила в один слой и я красила полностью весь камин. Да, я потратила немало времени и сил, но я очень довольна результатом. Получилось именно то, что я представляла у себя в голове. Но мне остается только украсить камин и поставить его на свое законное место. Вот такой вот уютный уголок у меня получился.